Кабинет министров 15 сентября 2014 года внес законопроект в Верховный Совет. О чем он гласит? Он гласит о том, что этот законопроект есть цинизм в высшей степени. Представьте себе, люди, которые потеряли здоровье, которые с возрастом заработали свои болячки на производстве, и с возрастом у них присоединились еще сопутствующие болезни, Правительство хочет лишить их, их, право их права лечиться, протезироваться, проходить санаторно-курортное лечение. Правительство дает вам право людям ветеранам выбирать, выбирайте люди, или пенсия, или социальная регрессная выплата за утраченное здоровье. Вы знаете, есть печальная статистика: продолжительность жизни шахтера 54 года. Но, видимо, нашим правителям показалось, и это много шахтеры все-таки живут. Если Бог наделил человека прожить год, два, три лишних, это мозолит, видимо, глаза нашей власти. И они решили лишить человека права лечиться, оздоравливаться, чуть-чуть, может, бо более-менее лучше питаться. Э буквально 17 сентября э Комитет Комитете Верховного Совета по социальной защите рассматривался этот, этот законопроект под номером 5080. И Комитет сделал выводы о том, что это есть грубейшее нарушение человеческих прав, хартий, европейских хартий, МОП и других международных организаций. Если Украина движется... Европейский Союз, цивилизованный мир. Так почему же она поступает с теми людьми, которые кормят этих чиновников, платя свои налоги? Поэтому 22 числа, 22 сентября во всех городах Днепропетровской области, в Кировограде, нас поддержали э, шахтеры-уранщики и частично в Донецкой области, э, потому что, вы знаете, нет возможности по всей области провести акции протеста, а провели только там, где это, была такая возможность. И люди приняли резолюцию, сказать этой власти, не допустим, чтобы они обращались с людьми, которые своими руками приносят благо, платя налоги, кормя эту армию чиновников. І найголовніше, що нова власть не хоче діляти виводу із прежніх ошибок старої власті. Поэтому ми сьогодні прийшли заявити і сказати ні геноциду, ні немає... загубили свої здоров'я на производстві, на що забої, де він дикине робину і їх тоді кидають геть. Ну нам воно таке не потрібно. Потрібне що? Хоть ж маленькое поважение до нас, У меня стаж 15 лет, подземный стаж, прокочек, инвалид, травма позвоночника. Вопреки всему я встал и продолжаю заниматься. В свое время еще кровососед Азаров все предлагал внести изменения в свою недоверие чтобы если человек до 60 лет дожил инвалид, то или пенсия или рэк я, я, я тогда выступал на я пенсии, пенсии, пенсии. Я Николай Янович меня не по моей вине случилась травма меня засыпало я вопреки чему встал Вопреки в зиму начал работать. И у меня еще здоровья хватит взять больше и прийти сюда разбираться. И 300, 300 мы найдем. Это надо будет. Это было в году. Сейчас а, правительство, которое якобы за народ, тоже хочет принести такое предложение. Так вот, это... мы, вопреки всем инвалиды, шахтеры. Придем и разберемся, если они не хотят, с нами Вот сейчас прибыл представитель Кабинета Министров и предложил идти на переговоры, формировать переговорную группу 4 человека и встречаться с замминистра Иванкевичем. Мы не против встречаться с Иванкевичем, но он ничего не решает. Это не его уровень компетенции решить все те вопросы сложные, которые накопились годами. И поэтому мы требуем встречи с премьер-министром. Я целиком, очевидно, он не знает, он не понимает, ему не докладывает, что происходит в стране. Очевидно, он занят выборами. По-моему, все сошли с ума, все пошли на выборы. И поэтому не до простого человека, не до пенсионера, не до беременной женщины, которая не выплачивает социальные платежи. Им не до рабочего, которому не платят зарплату. С июня месяца, например, не платят шахтерам зарплату не только на купирной территории, а на освобожденной территории. Непонятно, почему останавливают работу шаг по добыче угля. Мы втягиваемся в зиму. осенний зимний период и каждая тонна угля будет на счету. Непонятно, что происходит в стране. Поэтому, кроме тех требований, которые сформировали шахтеры-инвалиды, Независимый профсоюз горняков Украины сформировал еще требования, которые пойдут в пакете вместе с требованиями шахтеров-инвалидов. И сегодня лидеры независимого профсоюза горняков Украины, всей Украины, и западной части Украины, из Днепропетровской, Донецкой, Луганской области, из оккупированной территории, все лидеры здесь. Это все наши люди им тоже не платят зарплату, им тоже не выплачивают регрессы, им тоже не выплачивают пенсии. Я сейчас вам прочитаю требования премьер-министра Украины Яценюку, требования независимого профсоюза горняков Украины до кабинета министров. Я их дальше прочитаю на украинском языке. Первое. Погасити існуючу заборгованість виплати зарплати плати для всіх працівників вільної промисловості, в тому числі і на підприємства, які знаходяться в управлінні приватних корпорацій. Друге Жити всіх необхідних заходів для розвитку альтернативних видів палива, видобутку торфу та бурова вугілля в Україні. Третє припинити скорочення фінансування підприємств вугільної промисловості України та розробити програму фінансування вугільних шахт в Донецькій, Луганській областях, які не знаходяться в зоні окупації та Львівсько-Волинського басейну. Четверте своєчасно здійснити та поосити існуючу заборгованість і соціальних виплат на територію України. Зокрема, пенсій, лікарняних регресів, а також інвалідам, одиноким матерям, що доглядають за дитиною, і інші соціальні виплати. П'яте привести індексацію, заробник плат та соціальних виплат в зв'язку з інфляцією та знецінням національної валюти. Шосте припинити практику погіршення трудового законодавства в Україні. Ми з вами зараз бачимо, щоденно намагаються погіршити. Крудове законодавство для простої людини намагаються скоротити пільги. Ті вимоги, які заставили вас сьогодні, і проблеми, які заставили вас сьогодні вийти сюди, ніякі ворота не йдуть. Ви працюєте. Сплачували в пенсійний фонд відрахунки, сплачували в три фонди соціального страхування. Вам не доплачували зарплату, тому що акумулювали гроші на ці виплати ці фонди. А сьогодні вам говорять: виберіть, що ви будете отримувати, чи пенсію, чи регрес. Люди відпрацювали на державу, люди відпрацювали на хазяїна, а потім. Вас забрали здоров'я, вам необхідно лікуватися, вам необхідна персональна велика увага як фондів, так і держави. А вас забирають елементарні пільги по протезуванню, по оздоровленню, на регрес чи на пенсію. Це неприпустимі речі, це протирічить конвенція міжнародної організації праці і конвенціям організації Об'єднаних Націй. Тому в такому випадку в нас є зброя, в нас є зброя на це право на протест. Це мирний протест, і ми багато можемо, тому що нас багато. Ми діємо організовано, і ми не беремо в руки вогнепальну зброю. У нас є своя зброя, яка дає право домогтися виконання своїх. За зустріч! Яценюк, виходь на зустріч! Виходь на зустріч! Я ценюк, виходь на зустріч! Я ценюк, виходь на зустріч!